Итак, приветствую, друзья, с нами Nissan X-Trail. Сегодня мы займемся заменой переднего левого рычага. Итак, друзья, в общем, рычаг. Вот каталожный номер. Это левый получается. Почему он вышел со строя? Потому что у нас шаровая здесь есть люфт хороший. Первым долгом расшплинтовываем и откручиваем гайку на шаровой. Открутили стойку стаба. Стоечки, конечно, стабилизатора очень слабенькие. Здесь просто гайковертом открутил, чуточку поджал рычаг и свободно вышла стойка стаба. Здесь также гайку открутил, и сейчас можно несколько плотных ударов молотка, и шаровая выходит. Берем длинный вороточек и откручиваем. Я уже сорвал. Так, шаровую сбил. И теперь здесь осталось два болта под ключик на 19. Итак, по ходу движения заменились также стоечки стабилизатора и втулки стабилизатора. Посадочное место под сайлентблоки я очистил, под шаровую очистил. И можно устанавливать уже новенький рычаг. Итак, друзья, завели рычаг. Сперва установили болт переднего рычага, затем наживляем два болта на заднем сайлентблоке и уже потом завели шаровую и затянули гаечку. Так, смажем стоечку стаба и заведем ее аккуратненько. Этот сайлентблок можем уже, не сайлентблок, а кронштейн сайлентблока можем затягивать. Обтяну рукой. Далее стойку стабилизатора также можем затягивать. Рычаг можем затягивать. А вот передний сайлентблок необходимо только под нагрузкой. Поэтому ставим сейчас, опускаем автомобиль, подпираем козликами и обтянем уже при нагруженной подвеске. Установили на козлике и обтягиваем. То есть очень удобно таким вот длинным ключом. С одной стороны держим болт, со второй обтягиваем гайку. Обтянули, и на этом замена рычага окончена. Стойку стаба уже также обтянули.